Это кто? Я чеканю деньги, я вправе, потому что я король! В этом деле природа высшее искусство. Вот! Вот твои деньги. Я тебя вербую. Этот солдат держит свой лук как неуч. Глядите. Глядите, мышь стише. Вот кусочек поджаренного сыра. Сейчас мы... Где моя боевая перчатка? Вот мы ее испробуем на великане. Славно полетела птичка. А вот так, в цель! Прямо в цель! Какой пароль? Душистый майоран. Душистый майоран. Проходи. Я знаю этот голос. А, гонорилья с седою бородой. Они гладили меня, как собачонку. Они льстили мне. Они лгали мне. А я их понял тогда, когда дождь меня промочил хорошенько. Когда я дрожал от студеного ветра, когда гром не захотел умолкнуть по моему приказу. Вот тут-то я их хорошо понял. Нет, льстивым речам не надо верить. Они говорили, что я всесилен. Лихорадка сильнее меня. Знаком мне этот голос. Здесь король. Король! Король! От головы до ног. Ага. Видал, как дрожь рабов моих колотит, когда гляжу на них я. Человека я этого прощаю. Он невинен. В чем ты виновен? В прелюбодеянии ты не умрешь. Как умирать за это? И воробей, и мошка чуть живая грешат открыто на моих глазах. Пусть процветают страсти и разврат. Сын Глостера, хотя и незаконный, был к своему отцу куда добрее, чем дочери, мной на законном ложе зачатые. Ликуй же, сладострастие, совокупляйтесь. Мне нужны солдаты. У знатной дамы, судя по лицу, в развилке ног лежат снега и льды. Уж так чиста, кто ей про наслаждение и не скажи. А между тем она, как мартовская кошка, похотлива. Как сука, что течет от вожделения, а не по пояс. Образ божества. А все, что ниже, черта достояние. Там ад, там мрак, там пышущая бездна, удушливая вонь, позор, зараза. Тьфу. А дайте мне унцию мускуса, любезный аптекарь, чтобы я мог освежить мое воображение. Вот вам и деньги. Вот, дай свою поцеловать мне руку. Дай вытру прежде, она трупом пахнет. Разваленное величие было. Так и вселенная когда-нибудь сотрется в прах. Ты узнаешь меня? Тебя я помню. Я помню твои глаза. Что ты на меня косишься? Не трудись, слепой Купидон. Меня любить не заставишь. Вот мой вызов дочерям. Гляди хорошенько на почерк, читай буквы. Если бы они блестели ярче солнца, я бы ни одной из букв не распознал. Читай же. Чем же я буду читать, государь?
Вот оно что. Ни глаз во лбу, ни денег в кармане. В таком случае твои глаза в тяжелом положении, карманы в легком. А теперь ты видишь, как все идет на свете. Не вижу. Чувствую. Правильно. Разве нельзя и без глаз различать дела людские? Гляди своими ушами. А, слышишь, как судья издевается над вором? Сейчас я покажу тебе фокус. Я их перемешаю. Раз, два, три. Теперь угадай, кто вор, кто судья? Нет в мире виноватых. Правы все. За всех я заступлюсь. Зажму я рты всем обвинителям. Знай это, друг. Купи себе стеклянные глаза и, как политик гнусный, притворяйся, что видишь то, чего не видишь ты. И смыслица, и смысл. Все вместе. Бери мои глаза. Тебя я помню. Ты Глоссером зовешься. Потерпи. Я проповедь скажу тебе. Послушай. О, Боже. Плачем мы, пришедшие в мир, на это представление с шутами. Какой пароль? Душистый майоран. Такая шляпка славная. О, мысль. Лошадкам в войлок замотать копыта и на зятьев врасплох. И резать, бить без сожаления, бить без сожаления. Дочь любящая ваша, государь. Не делайте вреда мне. Будет выкуп. Я позову врача. Я ранен в мозг. Еще тебе осталась дочь. Загладит она позор природе, нанесенный другими дочерьми, мой государь. Никто мне не поможет. Одинок я. Мне тяжко. Солоно от слез. Могу я цветы слезами поливать из глаз и пыльную смочить дорогу? Государь. Нет. Я пойду на смерть, нарядный, как жених. Долой печаль. Король я, господа. Не забывать. Ты наш король и все твои мыслуги. Вот это другое дело. Чтоб поймать счастье, надо уметь бегать. Прыг-прыг.